Про те, що о, Путін голосив про припинення так званої ЕВО, Сво. Далі поговоримо. А точніше про це повідомляє авторадіо Курськ у селищі Тьоткіне. Радіохвилю, ймовірно атакували хакери. Ось що почули місцеві жителі у так званому екстреному випуску новин. Уважаемые слушатели, мы прерываем наш эфир для срочного обращения. В студии работает Егор Стечкин. Сегодня президент Российской Федерации Владимир Путин подписал указ о прекращении специальной военной операции на территории Украины, выводе российских войск из зоны проведения СВО, а также создании демилитаризованной зоны в приграничной с Украиной областях. Об этом заявил пресс-секретарь президента Дмитрий Песков. Также, по словам Пескова, сегодня в 20.00 по московскому времени состоится экстренное обращение президента к народу Российской Федерации. Подробности слушайте в нашем следующем выпуске новостей.